Искорки, всем привет, с вами Книжная Птичка. Сегодня я хочу рассказать вам о моей самой любимой книге на все времена. Она не входила ни в одно видео о моих любимых книгах, потому что эта книга самая любимая из всех, и ей посвящаю отдельное видео. И сегодня я хочу рассказать вам историю Яна Филиппа Зендкера «Искусство слышать стук сердца». Для меня это самая любимая книга вообще во всей моей библиотеке и во всей библиотеке мира, потому что эта книга оказала на меня просто величайшее влияние в свое время. Я не сразу ее, кстати говоря, прочитала, когда купила давным-давно, и, возможно, для меня нужно было действительно подготовиться к тому, чтобы прочитать самую лучшую книгу, поэтому сегодня видео именно о ней и об авторе. Ян Филиппе Зендкере. Заваривайте чего-нибудь погорячее и не забывайте подписаться на канал и поставить лайк, и вам приятного просмотра. В интернете очень много положительных отзывов о книге «Искусство слышать стук сердца». Это не документальная работа и не психологический тренинг, который завернут в обложку бестселлера. Это один из лучших романов об искренней любви, настоящей дружбе. И также это о том, каково быть просто хорошим человеком и идти путем добра, меняться к лучшему и достигать своих целей. И в каком-то смысле «Искусство слышать стук сердца» — это детектив, где главной тайной является сердце героя и его настоящее предназначение. Решая перед собой особые задачи, окунаясь в тайны своих близких и дальних родственников и пробираясь сквозь сложные лабиринты судьбы, размышлений, загадок, герой все-таки находит самого себя, начиная новую жизнь совсем другим человеком. Ян Филипп Зендкер стал популярным именно после написания этой книги, именно после публикации. Это стало самым известным его произведением и привлекло огромное внимание к другим работам автора. И для него эта книга стала пропуском в элитные литературные круги. И сейчас я хочу рассказать вам о Яне Филиппе Зендкере, о самом писателе. Ян Филипп Зендкер не просто писатель. В молодости он занимался журналистикой, выпустил немало работ, которые были посвящены теории и практике издательского дела, а позже много времени он посвятил профессии военного корреспондента, объехал немало горячих точек, издав свои впечатления, заметки в форме дневниковых записей. Он родился в 1960 году в Гамбурге, отец его был по профессии учителем, а мама домохозяйкой. От отца писатель унаследовал любовь к слову, а от матери тонкую чувственную натуру и невероятную любовь к жизни. Юный Филипп много времени посвящал изучению психологии, истории, а также совместным занятиям с матерью. Обучение в школе давалось ему довольно легко, преподаватели отмечали прирожденную склонность этого мальчика к обучению, к познанию мира, и учеба давалась Филиппу без трудностей. Мальчик быстро усваивал все материалы и активно участвовал в различных школьных творческих конкурсах, каких-то олимпиадах, также посещал литературные кружки. После окончания школы Ян Филипп Зендкер поступил в университет на факультет журналистики. Он решил связать свою жизнь с этой нелегкой профессией, и, будучи студентом, будущий писатель принимал участие в научных конференциях и симпозиумах, которые были посвящены актуальным проблемам журналистики во всех странах мира. Также Ян Филипп публиковал свои пробные работы в различных газетах и журналах, найдя подработку в некоторых издательствах родного города. Его работы пользовались популярностью у читателей и регулярно вызывали одобрение у мастеров журналистики. В конце 90-х годов Зендкер устраивается на работу во всемирно известный журнал «Штерн», что позволяет ему полноценно заниматься литературной журналистской деятельностью. И в период с 90 по 95 год Зендкер работает в Америке, собирая информацию для публикаций, которые посвящены богемной жизни и политическим событиям континента. А в 1995 году он переезжает на работу в Азию, где не имеет постоянного места жительства. Он проживает в отелях, работает в командировочном режиме, освещает какие-то культурные мероприятия в азиатских странах.
И 4 года прошли незаметно, и в конце 90-х Зенткер возвращается на родину, завершает свою карьеру журналиста, и теперь Филипп решил начать активную литературную деятельность после своих путешествий. Писательская деятельность Яна Филиппа Зенткера началась с публикации документальной работы о Китае. Она называется «Трещины в Великой Стене». Это пришлось по вкусу многим читателям, а также знающим Филиппа лично, которые следили за его работами, литературным критике, которые неоднократно положительно отзывались о дебютной работе автора. И в 2006 году писатель заканчивает новую работу. Это как раз-таки «Искусство слышать стук сердца». Положительные отзывы, которые последовали сразу за публикацией этого романа, невероятно вдохновили автора. Он никак не ожидал, что его вторая работа, второй роман, будет так тепло принята читателями. Книга не только стала национальным бестселлером, но и успешно продавалась за рубежом, что принесло автору немалую известность и огромные деньги, а также введя Филиппа в мир огромной и большой литературы. Получив множество отзывов на «Искусство слышать стук сердца», Зенткер приступает к написанию нового романа, который называется «Шепот теней». Он продолжает работать в выбранном им предыдущем произведении жанре и уделяет очень много внимания глубокой проработке человеческих характеров, постепенно больше отклоняясь от непосредственно литературной в публицистическую психологию. И книга закрепила успех второго романа писателя. Всего через 2 года Филипп представляет литературной общественности новую работу — роман «Игра с бумажным змеем». Закончив книгу, Зенткер улетает в Америку, где долгое время работает над новыми произведениями и отдыхает. И писатель потом вернулся в Германию в 2012 году и привез с собой новый роман «Голоса сердец», который также получил очень хорошие отзывы критики и литературной прессы, однако он не стал так популярен, как «Искусство слышать стук сердца», отзывы на который писатель получал со всех концов земного шара. Больше всего молодой автор ценил в своей жизни тишину, уединение, считая их идеальными условиями для творческого процесса. Однако во время работы в Азии ему приходилось совмещать творческий процесс с рабочими повседневными делами. Работу над новым романом «Продолжение искусства слышать стук сердца» Зенткер начинает еще находясь в командировке в странах Азии, и итоговая версия романа почти полностью состоит из черновых набросков, сделанных писателем именно в тот период путешествия. По словам самого писателя, больше всего времени он проводил в работе над новой книгой. Он старательно редактировал текст, так как считал, что достоинством романа должна стать его философская, а не художественная сторона. И книга Филиппа Зенткера «Искусство слышать стук сердца» сразу была охарактеризована как роман философского плана, который не претендовал на художественную выразительность, однако именно трогательной лиричностью и запомнилась эта книга. «Искусство слышать стук сердца» была выпущена в далеком 2006 году, и она стала не просто национальным бестселлером, но и вошла во многие топы, чарты лучших книг о любви и человеческой психологии. Молодой литератор описывает всю глубину человеческих чувств, силу надежд, который человек возлагает на самого себя и на своих близких людей. Отзывы об этой книге больше всего напоминают крики души тех людей, которые смогли максимально глубоко проникнуться драмой, которая происходила в его романе. Книга «Искусство слышать стук сердца» — это путешествие в экзотическую страну неизведанных чувств, где видеть можно не только глазами, а расстояние не всегда измерять пройденными шагами. Книга — это о чуде, о надежде, о вере в неимоверную силу любви, которой нипочем расстояние и время. И любовь там описывается как единый великий уравнитель всего на земле, любовь как единое божество, правящее всем миром. И книга с завораживающим названием хранит, казалось бы, простое умение слышать стук сердца. Но Зенткер возвел его именно в тот ранг, который могут постичь лишь избранные. Сюжет романа отдаленно напоминает детектив. В один прекрасный день успешный нью-йоркский адвокат бирманского происхождения, порядочный семьянин и отец 2 уже состоявшихся детей вдруг внезапно исчезает, не оставив никаких зацепок, никаких записок или подсказок, где бы он мог быть. Тин Вин буквально испаряется из страны, и его семья в недоумении и растерянности.
Ведь не было никаких видимых предпосылок к бегству. 4 года полиция не могла найти его, и самое большое недоумение у служителей закона вызвал тот факт, что мать Джулии не могла ничего вразумительно сказать про жизнь собственного мужа до брака, она просто ее не знала. То есть чуть ли не за 30 лет жизни человека казалось совершенно неизвестным для его семьи, и сложно представить, что было бы дальше, если бы Джулия, его дочь и главной героиня этой книги, не нашла старое письмо отца, которое было адресовано некой женщине по имени Мими. Именно после прочтения этого письма Джулия отправляется на родину отца в Бирму и начинает его поиски. Поразительно то, что самые близкие для нас люди оказываются самые таинственные и загадочные. Мы можем жить под одной крышей с ними и даже не догадываться об их внутренних переживаниях, настоящих эмоциях и чувствах, которые они не показывают. Точно так же получилось и в этой нью-йоркской семье. Тин Вин был настоящей загадкой для жены, для детей, которую, впрочем, они не пытались разгадать до его исчезновения. И лишь приехав в Бирму, Джулия подобралась к разгадке этой тайны. Иногда чужие люди могут рассказать о своих родных гораздо больше, чем ты готов вынести. Далеко по сюжету я ничего не скажу, интрига должна оставаться интригой. «Искусство слышать стук сердца» — это книга, о которой действительно можно судить по обложке. Она прекрасна снаружи и прекрасна внутри. Эта книга подобна песне, плавный, тягучий, очень нежный. Она завораживает тебя и позволяет взглянуть на мир по-новому. Ты не просто погружаешься в повествование, следуя за новым поворотом рассказа, ты проживаешь мгновение вместе с главными героями. Разве можно наслаждаться миром, жизнью, когда ты не способен различать очертания предметов и удивляться буйству красок, которые гармонируют в природе? Разве можно испытывать удовольствие от своей жизни, не имея возможности ощутить мягкое покалывание травы, когда ты идешь по ним босиком? Как свидетельствует эта книга, мир человека не ограничивается привычными нам рамками. Можно воспринимать и любить мир, не видя его и не имея возможности ходить. Потому что можно познавать мир посредством его звучания, вслушиваясь в него ежеминутно. Нужно лишь немного сбавить шаг, прислушаться к шелесту листьев, пению птиц, жужжанию насекомых. Нужно лишь услышать историю, которую мир хочет рассказать нам. Нужно открыть свое сердце, позволить любви наполнить его. Ибо любовь — это редкий дар, способный принять в нашей жизни новые очертания. Я часто себе задаю вопрос в последнее время, действительно ли любовь в сердце можно принести через всю жизнь. И несмотря на все, на расстояние, отсутствие контакта с человеком или уровень жизни, даже наличие семьи, существует ли настолько искренняя любовь, которая прощает все, лишь бы у любимого человека было все хорошо. И этот роман дает надежду на то, что не все еще потеряно в нашей жизни, в нашем мире, и любовь есть, надо только в нее верить. Вся эта книга — это описание жизни главного героя Тин Вина, о котором мы узнаем только от третьих лиц. Его история жизни настолько необыкновенна, настолько глубока, что в нее сложно поверить. Пройдя в детстве через испытания, которые бы сломали взрослого человека, он смог стать действительно выдающейся личностью. Не каждому дано проникать в душу окружающих людей и знать о них все. И именно эта ответственность и сделала его несчастным. И вот его дочь Джулия Вин отправляется по его следам, дабы понять, каким человеком на самом деле был ее отец. Это путешествие откроет для нее все семейные тайны и принесет успокоение, а также в конце она получит подарок отца, бесценный дар. Какой именно, вы можете узнать, прочитав эту книгу до конца. Я советую эту книгу для любителей произведений философской тематики. И я бы охарактеризовала эту книгу как книга-размышлялка. История главного героя — возможность поразмышлять на тему, что истина, а что лишь отвлекает от нее и отдаляет. Не всегда все нужно воспринимать дословно и предвзято. За каждой мыслью и поступком стоят свои причины, которые привели нас к этому. Не стоит судить людей за их поступки, не зная истинной мотивации, потому что
Все, что происходит, не просто так, и дела обстоят не так, как кажется, не устану это повторять. На вещи и события нужно смотреть не поверхностно, а проникая в суть, тогда и откроется смысл всего происходящего. Роман молодого немецкого писателя был тепло принят литературной общественностью всего мира. И критики отмечали интересный сюжет, уникальный стиль изложения автора, самобытность работы, а также ее сильное отличие от других произведений, которые посвящены подобной тематике и которые исследуют основные принципы человеческого стремления к одиночеству. Книга молодого писателя действительно вышла чрезвычайно лиричной, тонкой, деликатной не только по отношению к героям повествования, но и к душам и чувствам читателей. Его бесхитростный и пронзительный рассказ завоевал немало сердец именно по причине своей искренности. Каждый раз, возвращаясь к этой книге, я чувствую себя будто так, как будто пришла домой. Для меня каждый раз открываются в книге новые истины. То, что я сама должна была в себе отыскать со временем, они открываются благодаря опыту, который переживаю каждый день. Читая «Искусство слышать стук сердца», я начинаю слышать себя тоже. Потому что именно в этот момент я позволяю себе остановиться, позволяю себе принять самостоятельное решение, сейчас взять паузу, не бежать никуда, не стремиться к суете, к которой часто мы бываем склонны. Потому что эта книга буквально остановка и пробел, который хочется заполнить любовью, искренностью и глубоким размышлением, пониманием себя. Казалось бы, ты читаешь книгу детектив, расследуешь дело, множество раз зная, чем все закончится, но каждый раз открывается что-то новое. Эта книга для меня очень глубокая, очень тонкая и личная. Многим советовала прочитать ее, потому что для меня она важна, и кажется, что это одна из тех книг, которая сформировала мою личность. Я знаю, что по жизни я еще буду встречать книги, которые изменят меня, но эта книга поменяла многие клетки в моей голове, потому что я на минуточку поверила, что действительно истинная любовь существует, и я на нее способна, а также способны и вы. Кажется, что не все люди способны полюбить по-настоящему, просто эта любовь им недоступна, не в этой жизни. Но когда читаешь «Искусство слышать стук сердца», появляется искренняя глубокая надежда. Она зарождается так, будто ты кладешь семя в свою землю, зарываешь и поливаешь водой, и потихонечку это семя прорастает. И это самое глубокое истинное чувство радости, которое я когда-либо испытывала. Я очень советую прочитать эту книгу тем, кто действительно ищет интересный сюжет, красивый сказочный язык, поэтичный, внедряющий в твою жизнь действительно красивые фразы, которые ты бы с удовольствием повторяла внутри себя и напоминая себе об этой истине. Порой эта книга даже гипноз, потому что к ней очень хочется возвращаться. Я рада, что с вами сегодня поделилась своими мыслями об этой книге, о моей самой любимой книге на все времена. Не забывайте ставить лайк, подписываться на канал и распространять это видео своим друзьям. С вами была Книжная Птичка, была очень рада вас видеть. Всем пока!